Привет, я рад сообщить вам, что я начинаю свой видеоблог, посвященный съемке, видеомонтажу и созданию маленьких фильмов, клипчиков, видеороликов. Я долго думал делать его или нет, но однажды мне в мои комментарии постучал один парень из Казахстана. Даньяр, если ты смотришь, тебе привет. Он спрашивал, как я делал, снимал, монтировал фильм «Путешествие в Тунис». И поэтому я понял, что да, существует моя аудитория, а у меня есть что ей сказать. И начнем мы с понятия кадра. Итак, первое, что приходит в голову при слове «кадр», это то, что мы видим. Пленка, на которой изображены отдельные самостоятельные фотографические изображения объекта, что мы снимаем. То есть, попросту говоря, картинки. Но в нашем случае понятие кадр будет немного отличаться. Итак, на этапе видеосъемки кадр ⁇ это момент от нажатия кнопки записи до нажатия кнопки остановки записи. На этапе видеомонтажа ⁇ это отрезок пленки, либо часть видеозаписи между двумя монтажными стыками. В чем разница? Просто дело в том, что не весь отснятый кадр будет использоваться. В фильм войдет только лучший его кусок. Итак, просматривайте отснятый материал, выбирайте лучшие моменты. По каким критериям? Об этом в следующем уроке. Как видим, кадры это и есть наши кирпичики, из которых состоит фильм. Но для того, чтобы на этапе монтажа наш так называемый домик не рухнул, нам нужно соблюдать правила комфортного монтажа. Их несколько, но начнем мы с первого. Монтаж по крупностям. Существует шесть основных крупностей планов. Деталь. Очень крупное изображение части тела. Крупный план. Лицо человека во весь экран. Первый средний план – часть фигуры человека по пояс. Второй средний план – фигура человека по колени. Общий план – человек расположен в рамках кадра так, что над головой и под ногами остается немного места. Дальний план – фигура человека в кадре маленькая. Конечно, мы можем столкнуться с более обширной градацией крупности планов. Например, второй крупный ковбойский план, еще какие-нибудь. Но во время съемок не стоит спорить с коллегами о том, какая крупность как называется, а просто показать на себе рамки необходимого вам кадра. Кстати, важно знать, что эталоном измерения крупности планов является человеческий рост. Что это означает? К примеру, мы снимаем котенка. Но данную крупность мы не можем назвать крупным планом котенка, несмотря на то, что мы снимаем его крупно. Относительно человеческого роста котенок маленький, и эта крупность будет, скорее всего, деталью. Также и с поездом, например. Нельзя сказать, что снимая его целиком, мы снимаем общий план поезда. Относительно роста человека, как мы здесь и видим, это дальний план. Итак, мы знаем о шести основных крупностях. Что же с ними делать? Ну, во-первых, конечно же, научиться все их использовать. Новички в основном снимают все общим планом, так как привыкли видеть весь окружающий нас мир именно так. Но тут немного другая реальность. Нужно взять себе за правило и практиковать следующее. Чтобы мы не снимали, стараться снимать это разными крупностями. Я помню, как открыл для себя деталь. Это был настоящий прорыв. Мои работы стали намного выразительнее и интереснее. О крупности планов Сергей Эйзенштейн говорил следующее. Крупность – это измерение значимости объекта. То есть перед тем, как снимать что-либо, подумайте, насколько важен этот объект для вашей истории. Если на нем нужно сделать акцент, снимайте его крупнее. Если нет, общее. Более детально об этом мы поговорим на следующих уроках. Итак, комфортный монтаж – это монтаж через крупность. Вот так. Деталь, средний, общий и крупный средний второй, дальний. Также приемлемо монтировать вместе крайние две пары, то есть дальний с общим и деталь с крупным планом. Вот так. Почему? Считается, что подобный монтаж менее заметен для глаза зрителя, поэтому и называется комфортным. Кстати говоря, о фильме «Путешествие в Тунис». Если интересно, посмотрите. На сайте YouTube, если запросить слово ⁇ Тунис ⁇ то на время съемки этого блога мой фильм все еще первый в списке. На этом все. Спасибо за ваше время. Буду рад, если вы узнали что-нибудь новое для себя. Пока.